Привет, друзья! Сәлем, достар! Добро пожаловать на форум регионов. Республика Беларусь и Башкортостан обнаружили, что они две РБ и им нужно дружить. Узнаем, что такое дружба государств и окунемся в белорусскую культуру. 10-й юбилейный форум регионов России и Беларуси собрал в центре Уфы столько всего, что за 3 дня не обойти. Но мы сделали невозможное, чтобы вы были в курсе всего. А зачем народам нужно дружить? Чтобы быть вместе, поддерживать друг друга. Общие праздники у нас. Мы встречаем Пасху, мы встречаем Курбан-Байрам. Дружба – это и ответственность, это и радость, и это необходимость. И, конечно, дружба помогает жить вообще людям, как и любовь. Вот в единстве наша сила. Если мы будем все дружно жить, мы непобедимы. Только в дружбе можно созидать. А если раздор, то это же как басня получится. Что все народы вместе подружились, все нации. Чтобы был мир, тынычлык по-башкирски. Дуслык ул бик зур мәгънәле һүз. Дуслык кеше араһында, дуслык халыктар араһында, дуслык гаиләлә, кызлар белән егетләр араһында дуслык. Уның зурлыгын әйтеп бетерү дә кыен. Дуслык ул дуслык. На форуме регионов обсуждают крайне важные темы. Например, туризм. А ты бы хотел побывать в Минске? Конечно, а прямо сейчас предлагаю помечтать и наметить планы. Сегодня союзное государство Беларусь и Россия – это реальный центр силы, с которым приходится считаться всем. Дмитрий Федорович, я знаю, что вы дипломат. Вот можете рассказать, что для вас дружба двух регионов? Ну, послушай меня, для дипломата, у меня база образования инженер путей сообщения. Для инженера, для сотрудника агрохолдинга, для вагоновожатого, для студента, для школьника. Дружба – это тот набор твоих эмоций, правды, искренности, честности, порядочности, сердечного тепла, который ты отдаешь друзьям. Именно так. Совсем скоро в этом зале появятся главные лица двух государств. Камера наготове. Да и мы тоже. Займем самые крутые места. Конгресс-холл Таратау – это самая серьезная точка форума. Здесь подписали более 100 соглашений на самые разные темы между государствами. Хорошо, что я сегодня в пиджаке. Может, тоже сойду с Фейву и что-нибудь подпишу? Странно. А что это ко мне никто не подходит? Это детский телеканал Тамыр, меня зовут Назголь. У меня есть к вам вопрос. Да. Что для вас значит дружба? Ну, для меня дружба на самом деле много значит. И дружба – это верность, это помощь, это поддержка друг друга. Вот, наверное, главные слова – это верность и поддержка. А почему форум проходит именно в Уфе? Мы очень серьезное внимание же уделяем дружбе белорусов, башкир, русских. И в прошлом году я обратился сам с предложением к Валентине Ивановне и Наталье Ивановне, руководителям этого форума, чтобы провести у нас. Почему? Во-первых, мы очень активно дружим с белорусами. Второе, что мы умеем проводить такие мероприятия. И третье, я точно знал, ведь сюда вся Россия приехала, я точно знал, у меня был свой еще внутренний момент, что тем самым мы будем продвигать Башкортостан, мы будем показывать красоты Башкортостана, наши заслуги, наши достижения. Вот это, на мой взгляд, удалось. На форуме представлены самые разные модели комбайнов, автобусов и другой полезной техники. Естественно, мне как парню очень интересно смотреть на машинки. Идем за мной! Альберт Марсович, здесь куча разной техники. Расскажите, вот что это за прибор? В тех условиях, отдаленных от источников электроснабжения, например, в каких-то полевых условиях, мы можем установить данную электростанцию и обеспечивать освещение или питание других электроприборов, и при этом не зависеть от воздушных линий и электростанций крупных. Получается, в поле я смогу зарядить свой телефон с помощью этого прибора? Телефон и не только телефон. Данная электростанция, она способна запитать небольшой дом.
Самый известный, самый узнаваемый трактор – это трактор «Беларус». Про него даже песню сочинили. По полям едет синий трактор к нам. Назгуль, у нас серьезная передача, хватит петь. Так вот, оказывается, братская Белоруссия славится и другой сельскохозяйственной техникой. Благодаря этим великанам на наших столах есть свежий хлеб и сдобные булочки. Теперь в Башкортостане будут производить эти величественные машины. Кормоуборочный комбайн F2650 выглядит как какая-то декорация к фантастическому фильму. Ну, сами зацените. Денис Валерьевич, у вас такой классный троллейбус, а когда у нас в Уфе такие начнут ездить? Мы надеемся, что в конце лета, в начале осени такие машинки будут бегать уже по Уфе в количестве 15 штук. А расскажите что-нибудь интересное об этом троллейбусе. Самое интересное в этом троллейбусе – это батарейки. Он может ездить как присоединив штанги к контактной сети, так и ездить без них, как электробус. А насколько быстро он может ездить? Ну, у нас по закону разрешенная скорость в городе 60 км в час. Вот 60 км в час он точно может ездить. А сколько людей он может перевозить? Этот троллейбус перевозит 33 пассажира на креслах, 33 сидячих места, а вообще общая вместимость 88 человек. Это косилка под названием «Чулпан». Такую технику собирают у нас в Стерлитамаке. А это чудо техники, созданное совместно Россией и Беларуси, служит для блага биологов. Посмотрите, какого размера эта техника. У него есть и гусеницы, и колеса. Она может проехать где угодно. А у вас много друзей? В эти дни у нашей республики на одного друга стало больше. Дружбу двух республик скрепил масштабный форум. В рамках форума проводят мероприятия для школьников. Например, это международный фестиваль школьного спорта. Здесь все спортивные федерации, которые только есть у нас в Башкортостане. Более 300 спортсменов-школьников приехали из 2 стран. Им предстоит схлестнуться в 7 дисциплинах. Поддержать будущих чемпионов приехали знаменитые спортсмены. 3-кратная олимпийская чемпионка по фигурному катанию Ирина Роднина. И легенда советского баскетбола Иван Ядешко. Ну и, конечно же, глава Башкортостана Радий Фаритович Хабиров поприветствовал участников международного фестиваля школьного спорта «Россия-Беларусь». Давайте поприветствуем сборную регионов России. Где вы, ребята? Поднимите руки. Откуда ты приехал? Из Донецка. Приехал из Донецка. Очень рад, что приехал сюда. А как долго длилась дорога? В дороге мы ехали 38 часов. Очень сильно устали. Примерно 2 дня ехали, но это того стоило. А какой вид спорта вы представляете? Мы представляем мини-футбол. Вот. И готовы играть и выигрывать. Вы уже играли? Да, мы уже сыграли одну игру, правда, не очень удачно мы проиграли, но еще игры будут, поэтому все впереди. Ребят, откуда вы приехали? Мы приехали из Беларуси, представляем мини-футбол. В нашей команде 9 человек. Сегодня мы сыграли свой первый матч на турнире, и мы выиграли 3-1. Первый раз находимся в Уфе, первое впечатление о городе прекрасное. 10 часов ехали на автобусе до Москвы. Там же на Казанском вокзале сели на поезд и приехали в прекрасный город. Встретили нас очень мило и тепло. Хороший народ, приятные люди. Как ты
ты думаешь, Башкортостан с Беларусью надолго подружится? Да, ну для меня это крутая возможность ездить на соревнования в Беларуси, а в тот момент, когда белорусы приезжают к нам на соревнования, у нас будет больше друзей, больше возможностей пообщаться с людьми и конкуренция. Кульминацией открытия стало авиашоу. Свое мастерство показали пилоты аэродромного комплекса малой авиации Первушина. Рома, расскажи, как тебе вообще идея фестиваля? Мне очень нравится. Я первый раз в Уфе. Очень круто, классно, все светится, так очень красиво, людей очень много. Расскажи, какой спорт ты представляешь? Я представляю футбол. Мне очень нравится этот вид спорта, потому что он веселый, в нем надо много думать, бегать, играть. Вот так выбрал. Насколько у вас в Крыму развит футбол? У нас в Крыму он очень хорошо развит. Я представляю команду «Дружба». Мы приехали, собрали команду, построили академию в Крыму. Футбольная академия Крыма называется. В России проживает 193 национальности, которые говорят на 277 языках и диалектах. Русский я знаю, башкирский тоже. Английский изучаю в школе. Пришло время познакомиться с белорусским. Вероника, я знаю башкирский язык. А ты знаешь белорусский? Конечно, мы его изучаем в школе. Давай я тебя научу основным словам на башкирском языке. Допустим, спасибо будет рахмет, а с привет будет салям. А у нас привет – это привет, а спасибо – это дякуй. Давай посмотрим, насколько хорошо ты запомнила башкирские слова. Рахмет и салям. Рахмет и салям. Правильно? Да. Что до сегодняшнего дня ты знал об Уфе? Ну, я знал, что это Республика Башкортостан, я знал, что это Урал. И по приезду в Уфу я узнал много чего нового. То, что тут протекает река Белая, то, что тут много разных памятников, то, что у вас есть одна из высоких точек, где расположена огромная мечеть. Давай что-то пожелаем нашим зрителям на белорусском. Удачи сябрам, это друзьям, и наш язык такой же, как и российский, похожие языки. А здесь представлены лучшие достижения разных регионов нашей страны. Тут есть на что посмотреть и что попробовать. Предлагаю исследовать территорию. Для этой выставки специально возвели павильон площадью 2700 квадратных метров. Тут представлены самые разнообразные товары – 19 российских компаний и 10 белорусских. Остальное – это крупная агропромышленная техника, и общественный транспорт стоит под открытым небом. Я вижу, у вас очень много разного всего. Вот чем мне можно угостить? Здравствуйте, мы представляем Коми-Республику, город Сыктывкар. Мы производим безалкогольные напитки, лимонады, квас. Вот такое у нас есть импортозамещение, Коми-Кола. Будете пробовать? Давайте, конечно. Есть также у нас лимонады, баблгам со вкусом жвачки. Есть у нас мохито, клубника, малина, лимон. Очень вкусно, прям как настоящая кола. Попробуйте вкус жвачки. Откажусь. Как будто пью жидкую баблгам, жидкий баблгам. Большое спасибо, вы спасли меня от жажды и подняли мне настроение. Приходите. Здравствуйте, я вижу, у вас здесь очень много вкусняшек. Можно чем-то угоститься? Привет, а как тебя зовут? Меня зовут Назгуль, а вас? Меня зовут Лиля. Я очень хочу, чтобы ты попробовала наши белорусские конфетки. Сегодня мы привезли очень много нашей продукции в ваш прекрасный город. И одна из самых вкусных наших конфет – это конфета Беловежская пуща. Ты знаешь, что такое Беловежская пуща? Нет. Это самый большой заповедник в Республике Беларусь. Это конфета Беловежская пуща с натуральным яблочным пюре и жареным арахисом. Очень вкусная конфета. Такой необычный вкус впервые пробую. Я бы могла тонну таких конфет съесть, но фигуры сами понимаете. На самом деле это очень вкусные и полезные конфеты, потому что они сделаны с использованием только натурального шоколада. На фестивале национальной культуры открылась улица Дружбы. И я задался таким вопросом, как правильно дружить. Лучшие мастера обучают старинным ремеслам.
Переместиться на несколько веков в прошлое может каждый. Надежда Константиновна, вот здесь так весело. Расскажите немножко про мордовскую культуру. Мы приехали с Федоровского района. В Республике Башкортостан компактно проживает мордва в Федоровском районе. У нас есть много деревень, где проживает мордва, а конкретно Эрзя. Ну и единственное село в Башкирии, где проживают люди Мокша. Как известно, мордва делится на два субэтноса. Это Эрзя и Мокша. Здесь заняты женщины приготовлением мордовских свадебных бус. Эти бусы должна готовить девушка на выданье с подружками накануне свадьбы, а затем их будут продавать на свадьбе стороне жениха, то есть гости со стороны жениха, которые придут на свадьбу, они будут выкупать, а эти денежки потом пойдут молодым. Надежда Константиновна, я знаю, что у мордвы есть какая-то особая традиция с одеялом. Вот расскажите, пожалуйста. Да, это одеяло, сделанное из шерсти, из натурального продукта. Это длительный такой процесс. Шерсть нужно было подготовить, постирать, высушить ее, прочесать ее нужно было, а потом ровненько-ровненько наложить ровным слоем везде, чтобы. И потом одевается как бы чехол. Шерсть вся вот эта вкладывается в чехол, а потом девушки его начинают простегивать, чтобы вот она не собиралась в кучку, эта шерсть. И самое главное, такой вот секрет, чтобы хорошего одеяла, это обязательно нужно было, чтобы шерсть была весенняя, так как она длинная такая. Мельгаспурный скума, мельгаспурный, мельгаспурный скума, мельгаспурный. Я знаю, что у вас в Беларуси особое отношение к куклам. Можете рассказать про них поподробнее и почему так? Кукла – особое отношение к кукле, потому что кукла – это женский образ матери, родительницы. У нас даже вот я мастер соломоплетения, и одна из базовых форм соломоплетения – это соломенная кукла. Здравствуйте, а что вы делаете? Здравствуйте, я делаю подвеску из соломы. Называется по-белорусски паук. Ее раньше вешали в хату, в красный угол при входе, чтобы когда человек заходил, например, глядел на эту подвеску, как бы космическая она такая, и сразу на этой подвеске как бы взгляд отрицательной энергии оставалась. Он защищает дом от всякой нечисти, от злых духов, как бы оберег дом оберегает. А сейчас они пользуются популярностью? Ну, у меня вот дома висят, в Беларуси в домах висят, да. Вот, у многих славянских народов висят эти пауки, да, пользуются. Путешествия по странам, республикам, районам возможно в пределах одной улицы. Это ли не чудо? Из одного дома пойдем к другому. Добро пожаловать в Чувашское подворье. Я уверен, здесь меня обучат чему-нибудь новому. Здравствуйте. Вот можете сказать, что вы делаете? Мы обрабатываем лен, чтобы из него получить ткань. Но ткань получается из самой качественной части. Вычесываешь самую мягкую часть, а грубая часть идет на канаты, на веревки. Хотите попробовать? Что, уже трудно? Трудная у вас работенка, да. Да, очень трудная работа. Все-таки наши бабушки, дедушки очень умели работать и были трудолюбивыми. Надо размягчить до такой степени, чтобы лен стал мягким, и из него можно было прясть уже пряжу. Ну как у меня получается? Получается у вас. Процесс идет. Очень хорошо. И потихонечку, почти как шерсть становится, и мы начинаем прясть. Вот у нас уже сидит, придет готовый материал. Вычесали вот такой мягкий начес сделали, и вот я теперь из этого вот такую тонкую нитку делаю. То есть из него уже можно делать одежду, ткани разные? Или Нет, пока... это еще нитка готовится только. А вы можете меня научить своей работенкой?
Вот, ничего тяжелого. Как у Вот вас смотри, получается? вот смотри, ничего тяжелого. Легко и просто, и все. Это умение, опыт у вас Да, уже. умение и опыт, да, конечно. Это получается готовый материал для пряжи. И вот эту пряжу мы вот так собираем, типа вот как кокон, и сюда завязываем. А вот именно вот это ткали, вот на таком же станке. Вот такой материал самотканый получался, льняной. Мне кажется, у меня дома такие же полотенца мама ставят. Ну да, ну дома полотенца мягкие у вас, но это у нас она грубоватая. Ее после того, как здесь наткали, его начинали вот здесь обрабатывать, бить. А это шежере, родословная башкир. Каждый уважающий себя человек должен знать как минимум до 7 колен. Мы представляем Республику Башкортостан, народ башкиры. Мы сейчас находимся в античной юрте. Вот, мы станцевали ритаим, танцевали традиционный башкирский танец. Сначала мы поиграли, потом поплясали. А что вы делаете? Я набиваю шерсть, войлок, вот таким легким способом, не сильно напрягаясь, получается, я держу иголку и забиваю ее в основу, вот эту ткань. Кстати, хороший антистресс. Если напряглась в школе, ты можешь спокойно вот так свое напряжение снять. Давай, попробуй. Привет, добрый день, присаживайтесь. У вас такая красивая юрта, расскажите что-нибудь нам. Это юрта, друзья мои, она настоящая, аутентичная. Именно такую юрту наши предки делали очень много лет назад. Верхняя наша часть, крыша, да, называется сагарлак, является олицетворением солнца. Как кондиционер в летнее время, получается, идет циркуляция воздуха от двери к нашему куполу, так скажем, да. Вообще башкиры являются полукочевым народом. С 6 века, получается, у нас полукочевой образ жизни. Что это означает? Это означает, что в летнее время, когда тепло, мы уходим на яйляу. Яйляу – это место, где мы кормим наш скот, получается. И уже, когда наступает уже холода, башкиры обратно возвращаются в свои деревня, где строят себе хорошие, добротные, теплые дома. Такие ощущения, как будто приехал в деревню к Нанейке. Здорово! Так это не они. Похоже, познался. Бред, Айгуля, я вижу, тут какой-то обряд случается. Вот можешь рассказать, научить меня? Да, это татарский обряд народный на денежку, и просто можно загадать желание. Смотри, сначала мы проводим рукой, задаем свою энергию, да, и потом загадываем желание и 3 раза вот так вот высыпаем из рук. Здесь можно любое желание загадать, и здесь что-то с деньгами. А можно попробовать? Конечно. Да? Хочу каждый день сниматься в передачах на БСТ. Раз. Раз. 2. Ну что, мое желание сбудется? Обязательно. Здравствуйте, расскажите, откуда вы приехали к нам в Уфу? Республика Беларусь, Минская область. Чем вы занимаетесь? Это наша традиционная обуток. Наши предки ходили в такой обуви. Обувь называется лапти. Когда вы еще успеете посидеть на стоге сен на проезжей части улицы Заки-Валиди? Оскар, тут можно наделать столько фотографий. Назгуль, тебе лишь бы пофоткаться. Да, ведь тут столько интересного.
Серьезное мероприятие. Но мне кажется, мы постарались все рассказать максимально понятно. На 3 дня наш гостеприимный Башкортостан стал местом встречи самых разных людей. Столько событий, столько знакомств. И я думаю, это только начало. Будем держать вас в курсе. Пока-пока. Хау булавет!